Я <говор> <говор> тебе буквально на пару На улице Морозова, недалеко от парковой зоны парка Артема, была обнаружена э, труп девушки 29 лет с обширной черепно-мозговой травмой, от которой, в принципе, и наступила смерть потерпевшей. Э, в ходе осмотра тела потерпевшей была установлена, что была похищена ее сумочка, в которой находились ее личные вещи, в частности два мобильных телефона, планшет и разные мелкие вещи. Примерно через 8 дней после совершения преступления сотрудниками уголовного розыска областного управления полиции совместно с сотрудниками уголовного розыска Коминтерновского отдела полиции была получена оперативная информация о том, что к данному преступлению причастный гражданин 88-го года рождения, проживающий недалеко от места совершения преступления. В ходе реализации этой информации данный гражданин был задержан который признался в совершении данного преступления. В ходе обыска у него на квартире были изъяты личные вещи потерпевшие, в частности планшет, мобильные телефоны и другие личные вещи. Также на квартире был изъят металлический пруд, которым данный гражданин совершил это преступление. Как пояснил подозреваемый, Значит, он находился в состоянии алкогольного опьянения, шел по дорожке вдоль парка Артема, его обогнала наша потерпевшая, и ему захотелось ограбить ее. Он достал пруд, который он носил для самообороны при себе постоянно. Подбежал, сзади нанес несколько ударов по голове, в ходе чего забрал сумку и скрылся с места происшествия. В данный момент гражданин арестован и находится в СИЗО города Харька. Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований по статье 115 ⁇ Умышленное убийство ⁇ Максимальное наказание по данной статье предусматривает до 15 лет лишения свободы. Там, ну, можно ну, вот тут такой просматривается, ну видно его. Запечатанный, но ну, его распечатывать, не <звук> <звук>